Всем привет, с вами снова Федерикс, и сегодня мы будем брать маску кролика. Ну что ж, поехали. Для начала мы сейчас в метель. И должны взять маску кролика, секретную. Так. Нет. Кто это там шумит? Так. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Давайте поставим засов. Так. Так-то лучше. Ух, страшно. А ну живо открывай дверь. Да не открою тебе. Давай, быстро. Готовим это. И сейчас будем бить. Вот здесь подземный туннель. Ага! Где ты, черт возьми? Так, 8. Восемь. 3. Восемь. 3. Так. Так. Ой, что это за глупость еще? Так. 8, 3, 7. Так, идем. 8, 3, 7. Открывать. Так. Давайте. 8. 7. Открыть. И забираем. Мы получили маску кролика. Надеюсь, видео вам понравилось. С вами был Федерикс. Всем пока.